Всем привет! Прикупил очередное кресло. Ну как очередное? Третье по счету. Так оно примерно будет выглядеть. Вот такое. Ну, суть не в этом. Я не буду вам рассказывать, как это кресло собирать, конструктировать. Расскажу о другом, с чем я сталкивался в предыдущих. Вроде покупаешь новое кресло, собираешь его, и через некоторое время оно начинает скрипеть. Ну, в зависимости, может быть, какую фирму ты купишь и насколько оно будет дорогое, качественное. Но все равно, у кого через месяц, у кого через полгода, у кого через год кресло начинает скрипеть, пищать, и это немного напрягает. Поэтому решил перед тем, как собирать кресло, ну и вам теперь советую, проверьте его на качество штамповки. Что я имею в виду? Ну вот, берем, например, ручку. Здесь идет пластмассовая штамповка, и здесь вот остались крючки. Срежьте их. Просто срежьте их ножичком, чтобы было гладненько. Вот здесь тоже. Здесь вот торчат. С этой стороны все хорошо, все гладенько. Это насчет пластмассы. Также на железных, вот здесь, скорее всего, здесь используется точечная сварка. И здесь остаются, бывают, окалины. Полукруглый напильник в этом вам поможет. У меня здесь вот торчат здесь. Кресло хоть вроде не самое дешевое, такая средняя цена, за 70 евро его взял. Но все равно от окалины не застрахован, поэтому сбейте эти окалины. И вот этот шток, который сюда будет вставляться, у вас плотненько сядет. Хорошо. Это второе. Ну и третье самое, о чем я хотел рассказать. Все движущиеся части, трущиеся, которые будут на этом кресле собираться, промажьте их солидолом, обычный коричневый солидол, ну у меня тут беленький. Вазелин тоже подойдет. Ну и на крайняк силиконовый спрей. Хотя он не сильно долго держит, но в тех местах, куда не залезть, там где болты, например, крутятся, ним можно тоже брызнуть. Где эти места? Ну, во-первых, там где соединяется, вставляется ножка. Здесь будет постоянно, вы будете ездить. И я сюда советую прям силикончиком взять, вот здесь промазать. Взять силикончик и вот здесь промазать. Внутри и немного снаружи. Там, где будут соединяться. Так, это дальше. Вот здесь у меня тоже подголовник соединяется, но он пластмасской соединяется, но все равно. Вот здесь можно тоже промазать. Так, легонечко, без фанатизма. И с этой стороны. Понимаю, как правильно. Наверное, вот так. Ну и собираем. Да, вон там, с защелками какими-то. Вот здесь все отверстия, где будут соединяться, тоже промазываем. И здесь сверху тоже обязательно. Во всех таких, там где вставляются болты, такие болтики сюда будут вставляться. Здесь будет, значит, трущийся, вращающийся, там будет через некоторое время скрипеть. Эту ножку тоже, там где она будет вставляться, вот сюда. Вот примерно отметьте до этой части. Как здесь можно смазать. Не бойтесь, что она будет выскакивать. Вы на нее сядете, она там хорошенечко застрянет у вас. Вот так. Здесь тоже можно промазать внутри. С этой стороны
там, где здесь будет вставляться, в верхнюю часть. Здесь тоже можно промазать. Это самые главные вещи, которые будут у вас скрипеть. Здесь вы постоянно сидите, двигаетесь. Плотненько сядет. Здесь смазали. Вот эти места. Вот эти места уже можно... Там, где идут самые переключатели. Ну и здесь. В этой части. И вот здесь, там, где железо с железом соединяется. Сюда можно силикон спрей брызнуть. Ну и вот эта часть, которая будет опираться спинка, здесь тоже. Постоянно вы будете на нее опираться, она будет у вас поскрипывать. Скрипы будут, конечно, разные. С железа будет один скрип, с пластмассы будет другой скрип. Хоть здесь и пластмасса вроде ничего не должно скрипеть, но зная, как у меня предыдущие кресла скрипели, здесь тоже скрипит. Скрип другой, не такой, как железо, но все равно он неприятный. Особенно он неприятный, когда вечером сидите, кто-то уже может даже спит, и вы тут в кресле решили передвинуться, и очень громкий идет звук. На этом вроде бы все. Все, что хотел, рассказал про смазку, а не про сборку кресла. Это как бы совет на будущее. Я, конечно, не скажу, что он спасет вас на всю жизнь кресла, но скрипение по-любому оно оттянет. На месяц-два, а то и на годы. Может быть, на год-два. А потом уже можете новое кресло купить. И проделайте то же самое. На этом все. Всем спасибо за просмотр. Если кому-то понравилась моя идея или подсказка, может, конечно, кто уже давно знал и использовал это. Ну вот, я, например, не использовал. Просто покупал, собирал и пользовался. Вначале было все чики-пики, красиво и хорошо, а потом начинало где-то поскрипывать. Потом больше, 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 и потом уже начинает это нервировать. Поэтому, если понравилось видео, не отказываюсь от лайков. Также люблю, когда мне оставляют комментарии, пусть даже небольшие, просто спасибо или окей даже подойдет. Я буду рад, что вы смотрели видео и вам оно понравилось. И лайки и комментарии не только помогают в продвижении видео на канале, но также подбадривают, чтобы сделать следующее видео для вас. Теперь точно все. Всем пока-пока. Пока ничего нет. Это пока новенько. Все, подголовник поставил.